Я не знаю, будет кто-то против. Сейчас я их засниму. Там елочки продаются, видите? Дрова здоровенные. И вот тут загружают холодильник. Что-то еще, видите, машины ждут. Загрузка идет. Так, люди приехали за своими покупками. Еще одна. Сейчас я пойду посмотрю. Мне надо кое-что. Так, если у вас больные ноги, например, и вам тяжело ходить, можно вот такую взять машинку. Сел и просто рулюешь. Это есть в каждом магазине. В Walmart, Фред Майере, не помню. Наверное, тоже есть. Так, или вот с ребенком, пожалуйста, ребенка можно сюда посадить, взять тележку и пошли в магазин. Так, пытаюсь снять, так что, может, еще видно что-то было. Уже тоже все снимала. Уже не буду снимать много. Такие рождественские, новогодние елки, игрушки. Squeeze me. А что это делает Squeeze me? А он ничего не делает, не знаю. По $13 такие игрушечки. Такая зелененькая, 12,98, такая красненькая, 9,98. Сейчас мне, конечно, сделают замечание, ничего не снимать. Так. Камины. Выбираем камин. Вот такой камин, $500. Это цена до налога. 499 белый. Вот этот огромный камин, мне его некуда ставить. Можно такой на стену, 209. Можно вот такой, $529 камин. Это все электрические камины. 399 в виде тумбочки. Так, тут уже забрали. 399 белые. Барбекюшницы. Такой 649 камин. О, вот это еще пропустила. 299 тоже в виде тумбочки электрические. Еще камин в дом. Ну, в апартмент, в квартиру. Электрический. Но это все объемные камины. Видите? Это больше для дома. 499. Это все до налога. 499 тоже. Вот этот мне нравится. Он чуть поменьше, но он все равно 399. Но он все равно для квартиры, для нашей, он будет многоват. Вот так он смотрится. И вот такие вот барбекюшницы. Видите, сейл. 819 стал, 749. Все причиндалы для барбекю. 89. Такая накидка на барбекю, чтобы не капал дождь. Вот такие цены. Цены разные на барбекю. Абсолютно разные. Бройл, тут на все. Чаракол, на всем, что хотите. Так, что еще? Такая барбекюшница. 649. Где-то я еще смокер видела, продается. Можно там и сало коптить, и мясо коптить, и все, что хотите. Или тут уже смокер есть. Тут, наверное, уже смокер есть. Нет, это не смокер. Ну, в общем, вот такая бомбила. $989. Мужчина прячется, он не хочет быть членом моей команды. Видеокоманды. А, вот смокер, вот смокер. Вот смокер, там, где можно коптить сало, ребрышки, колбаски. Смотрите, 449. Сейчас на скидке был 499. Классная, кстати, штука. Но это у кого, смотрите, даже с Bluetooth и с Wi-Fi. Вот так вот. Bluetooth и Wi-Fi есть. Все, что хотите, можете коптить. Классная штука, но у нас в апартмент не поставишь где-то коптить. Надо, чтобы дом был. Что еще? Много чего. Такая машинка для ребенка 249. Покататься ребенку. Так я особо не буду показывать, естественно, весь магазин, потому что как бы нет смысла весь показывать. Унитазы по 219. Машины стиральные по Samsung.
видите, 1149 было, стало 698. То же самое здесь стирка и сушительная машина. Но самое интересное, загрузка у всех. Очень редко можно увидеть стиральную машину в Америке, когда загрузка идет горизонтальная. То есть вот эта сушка, это стиралка. То есть это все, видите, ой, не горизонтально, не то сказала. Да, вот так, только вверху. Очень редко, когда загрузка идет, вот как у меня в Беларуси была такая. Ну да, получается, горизонтальная, да, правильно сказала, горизонтальная загрузка. Только вот такая вот вертикальная, поднимается вверху. Так, это посудомойки. Посудомойки, если обычную простую, то можно купить вот самая дешевая посудомойка. Значит, хромовый цвет. 469, а была она 680, видите. То есть, ну, скидки постоянно есть какие-то. Вот за 419 можно обычно купить белую. Можно такую Амана купить за 419. Ну и покруче можно купить, это уже идут подороже. Там по 800, по 900 и так далее. Вот такие плиты. Это все электрик, а на обратной стороне газовая. То есть очень много все на электрике. У нас апартаменты все, что были, у нас все на электрике. В Вашингтоне, в Вайоминге у нас было на газу. Ну и бошевские такие, это вы не поставите в апартамент, только в доме, если у вас свой есть дом. Бошевская такая, видите, духовка. Сейчас скажу сколько. 2500 это куктап, панель 2500 и 2700. Нет, 3000 вот цена. И 3000 духовка, так. Куктап вот этот вот 2400, а такой без кнопочек, я там видна в отражении, 2799. Это, видите, как будто тут как комфорка, на 5 комфорок. Такие цены. Это что-то очень интересное, плоское, да, получается панель, здесь комфорки. Ну, таким планом. То есть 2500 и 3-5 тысяч вам только обойдется на Bosch и на панель. То есть на духовку и на панель. Ну и зарплата средняя в Америке где-то 3-4 тысячи получается. Если вы не бизнесмен, и не врач или там, допустим, не адвокат. То есть это все дорого. Кухня, например, вот такая вот кухня, да, в дом. Где-то здесь цены были от 15 тысяч, по-моему. Кухня от 15 тысяч до... Вот эта цена была. Не могу найти. Была цена кухни от 15 тысяч до там что-то 40 тысяч. То есть, видите, так сделано здесь. Панель электрическая. Давайте я вам так сбоку покажу. Электрическая панель Bosch. Духовки внизу нету. Просто шуфлятки. Такие, видите, направляющие. Само закрывается. Сейчас покажу еще раз. Все. Закрывается. Само не закрывается. Так, шуфлятки. И там идут 2 духовки. Кстати, очень удобно, да. 2 духовки. Хоп-хоп. Подошел. Классно, кстати. Очень, очень хорошо. Это вытяжка где-то здесь. Мы сейчас созванивались с моим бойфрендом. Она вот так она выглядит. Просто она. Это обычная. Просто она сделана, видите, закрыта материалом. Он сказал, что в дом кухню сделать 60 тысяч долларов. То есть 60 тысяч долларов это цена в Лос-Анджелесе. 60 тысяч долларов это будет плита, это будет мойка, это будут шкафчики. Вот я не поняла, входит в стоимость туда же холодильник. То есть он сказал, что это 60 тысяч долларов за кухню.
О, как. Вот сделай ремонт. Сделай ремонт за 60 тысяч долларов. Вот образцы кухни. То есть все как это все в магазине Ловс. Коврик такой на кухню, пожалуйста, 15,48. Есть для воды, видите, такие. Есть маленькие холодильнички, если вам надо. Есть побольше. Есть кулеры, да, для вин. Вот такие кулеры есть. Самый огромный кулер идет 729 долларов. Вот этот вот. Ну, а я себе хочу вот такой кулер маленький, 259 такой. Но я своему бойфренду другой дарила. Здесь таких сейчас нету. Он более был такой компактный и очень красивый. Сейчас таких нету. То есть тут красивый, компактный, все разобрали. Так, что еще показать? Что еще-то я просто смотрю. О, тут вообще закрыли. Ага, закрыли отдел полностью. Очень интересно. На переоценку, что ли? Сейчас будут новые цены. Просто интересно. Просто интересно. О, такой вот, смотрите, я думала, там это что новенькое для одежды поставить. Может, там поднимается. А, здесь еще поднимается. Видите, на 2. Storage. Здесь еще такая штука. Посидеть. Еще прикольно. Но мне не подходит. У меня есть другая. Сюда тоже что-то можно в таких типа коробочках поставить или положить ключи. Здесь вещи. 249 долларов. Нормально. Но это не дерево, это такой дешевый вариант. Ну, тоже неплохо. Так, что еще показать? Показать. Может, кому-то будет интересно. Кресла такие, типа эти реклайнер, которые раскладываешь, и можно полежать на них. 449 долларов. Так, лампочки, люстры. Что там еще? Много чего. Ламинат. А мне надо этот, как он называется? Мне надо типа такого, как он называется, типа хук такой, чтобы я купила веночек такой, как они вешают на Крисмас. И я хочу повесить на дверь, но мне надо хук такой. Короче, вбить гвоздь и потом что-то повесить, чтобы повесить уже на него. Плитка, видите? Чтобы повесить на него уже этот веночек рождественский, потому что, короче, лучше не вбивать ничего в дверь, так как квартира арендована, лучше вообще ничего не трогать. Ничего не трогать. Может, здесь какой-то хук есть. Тоже, видите, окна, двери. Не знаю, это все не натуральное дерево. Где у них натуральное дерево? Без понятия, но люди ставят. Где-то покупают. Я видела, в домах есть деревянные двери входные у многих. Но где-то, может, в других местах берут. Так, номер дома можете повесить сами, кстати. Налепил и все. Мы так делали. Так, где этот ящики почтовые? 23 доллара. Это симпатичное белое за 23. Классно. Так. Выключатели. Это уже не интересно. Сейчас я выключусь пока.